dvhub.ru. Всем все понятно? Всем все понятно? Начали! Я снял. Будет клевый материал. Кто тебе сюжет подкинул? Я в такой на ТФ двину. Мне пора, я на прогулку. Вдоль пройдусь по переулку. Нами новый дом, ставеньки резные, окна расписные. Тили-тили-телебом, вот так дом. Да, это дом. Ты снимай, гляди, ковер, шитый золотом узор. Вот по этому ковру ходит кошка по утру. Письма. Про богатый кошкин дом репортаж мы ведем. Тетя кошка, выгляни в окошко. Здесь у меня столовая, все мебель не дубовая. Вот это стул, на нем сидят. Вот это стол, за ним. Ах, дьявол, не успел я уловить. А можно еще раз повторить? Дубль второй для новостей. Только выгоню гостей. Кысь, пошли, а ну-ка брысь! Может, зря вы собрались? А, куда ты удалилась? Горяку, куда? Что ты, дура, перестань, здесь хозяйскую убираем. Ты попробуй, очень вкусно. Куда лежишь, капуста? Вот еще один горшок, съешь и ты такой цветок. Значит, от злости, если к нам приходят гости. Несговорчивый супруг, по-хинхински мой петух. У него такие споры, что боюсь вступать с ним в споры. Ко-ко-ко, кукареку! Нет покоя старику! Спать ложусь и вместе с вами, а встаю я с петухами. Не смыкаю ночью глаз, полность петь не в первый раз. Только я глаза закрою, надо петь перед зарей. На заре опять встаю, третий раз я dvhub.ru.